Не знаю, как у вас, а у нашей съемочной группы прошедшая неделя пролетела как один миг. Практически мгновение, за которое мы успели отснять все три контрольных матча СК Днепр-1 на сборах в турецкой Анталии. Все это мы тщательно скомпоновали, подогрели, так сказать, теперь горячим и вкусным подаем вам, нашим гурманам, к футбольному столу. графику матчей в Турции против Днепра вышли аутсайдеры первой лиги чемпионата Румынии – футболисты Поли Тимишуары. В недавнем прошлом одного из грандов румынского футбола без всяких приставок. Но банкротство, скитание по всем ступеням профессионального футбола, ребрендинг и худо-бедно команда пока держится на плаву, так как отстает от спасительного места на 12 очков. Что же касается отчетного матча, стартовый состав Днепра-1 выглядел следующим образом. В воротах Клещук, квартет защитников Чеботаев-Лапаренок, Логи. В центре поля Кравченко-Загальский Беляев. Группа Атаки Кузык Назаренко Яворский. Как таковой содержательной игры не получилось. Во-первых, сборы: время для экспериментов с обеих сторон. А во-вторых, румынский футбол, как показал матч, имеет свои заготовки. Первое это откровенная грубость на поле. Не успел, получил по ногам. Задача выполнена румыны все-таки часто нам там заплетали ноги, особенно Кучбарову попадало, насколько мы обратили внимание. Тяжелая команда вот в плане единоборств? Ну, мы уже не первый раз играем с такой командой румынской, поэтому, да, грязные, грязные люди, в общем, так можно так сказать, ужасно играют. Бьют мяч вперед и как-то все бьют из-под тяжка, ладно, они били все лицо в лицо, так плохое впечатление у меня эта команда стала. Мы не поддавались на провокации, это самое важное. Потому что тяжело играть, когда противник много симулирует, когда ну, действительно бьют, убивают мяч все время. Еще одна тактическая уловка румын – это сбивать температуру матча. Как только подопечные Дмитрия Михаленко ловили свой ритм игры, тут же срабатывал румынский ручник в виде замен. Причем игроки меняли друг друга по нескольку раз с подозрительной периодичностью – каждые 10-15 минут вот такая тактика, насколько она вредит тем планам, которые вы ставите на игру? Да, любая задержка вредит, вредит темпу, вредит интенсивности. У команды противника были обратные замены, вот мы не договаривались с ними о том, и о количестве замены, о том, можно ли проводить обратные замены, но мы не знаем их ситуацию кадровую, поэтому я могу говорить за себя, у нас два тайма ребята провели, мне кажется, с хорошей интенсивностью. Да, никому не нравится, когда темп сбивается, никому не нравится, когда большое количество замен происходит в тайме. Поэтому тут абсолютно нормальная реакция, то, что ребята хотели играть как можно быстрее. Ну, это была первая контрольная игра на настоящем газоне. Акклиматизация продолжается, поэтому поле чуть мешало демонстрировать этот футбол, который мы умеем играть. И такая получилась более вязкая игра. Ну, нам навязала Тимишара эту игру. И все же, несмотря на предложенный стиль, преимущество Днепра было подавляющим. Только вот до остроты у ворот соперников дело доходило весьма редко, что тем не менее не мешало всем, а особенно молодым, получать бесценный опыт работы на таком уровне. Ну, у нас, конечно, есть план. Пас на третьего, то есть должен открываться под защитника, играть на краву, всякие стеночки, забивания. Ну и позиция должна, ну, как бы, чтобы я боролся, забирал мячи. Тут без этого никак. Как показалось, в первом тайме мы просто не давали ему нормально дышать. Ну, у нас мы, конечно, больше контролировали. И, естественно, приятно играть уже на, траве, потому что мне же было, честно говоря, тяжеловато. Ну, рады. Первый игра довольно-таки тяжело у него получилось, потому что мы не готовимся к играм, у нас тренировки ну, тяжелые, поэтому тяжеловато было первая игра. В первом тайме гол ворота Тимишуары так и не зашел. И освободив место на поле партнерам по команде, юный Беляев выступил в роли Оракула, предположив, что во второй 45 минутки премьерный гол в году забьет никто иной, как лучший снайпер команды. Ну, тогда думаю, что Кулиш. Все-таки самый опытный на нас футболистов, по крайней мере, в втором тайме. Думаю, что он забьет. Так оно и вышло. Александр оказался отличным предсказателем, потому как именно Кулиш под занавес игры с передачи полевого размотал оборонительные редуты соперников. Причем протолкнул мяч в сетку лучший снайпер Днепра, как показалось партнерам, не головой, а одним из своих излюбленных аксессуаров. На камере не видно, но Гогут все рассмотрел точно. Отсюда не совсем четко было видно, чем все-таки Кулиш там проткнул этот мяч. Вроде сумка забил своей. Ну что же, сумкой, головой или другими частями тела, это, как говорится, дело второстепенное. Первый матч однозначно дал много пищи для размышлений всем участникам. Ну и победа, как ни крути, тоже приятно. Первый тайм был, может быть, более качественный, но на то были как бы и причины. На таком поле, в принципе, мне кажется, хорошая игра, хорошее содержание. Задача была не получить травму. Поле действительно было довольно сложное для игры. Старались не поднимать темп особо, то есть закрывать противника при потере, вступать в отбор. Первый тайм это получалось для того, чтобы не давать противнику быстро контратаковать. Во втором тайме именно в развитии так и были определенные проблемы, до каких-то пор. Потом, мне кажется, игра ну, уже полностью проходила под нашим контролем. Конечно, интересно сыграть с разными командами, с разных стран, увидеть философию каждой из команд. Поэтому мы там играли в Украине, уже там плюс-минус знаем, какой футбол. Вот сейчас вкусили немного румынского футбола. И также самое будет интересно сыграть и с белорусами. Я никогда не играл с ними там с армянами. Думаю, будет это все в копилочку пойдет. Свой второй матч на сборах Дмитрий Михаленко и компания провели на поле спорткомплекса Титаник Бич Лара, где и базируется соперник украинской команды Футбольный клуб РИД, занимающий в австрийской первой лиге третью строчку в турнирной таблице. С первых минут в составе Днепра один вышли в воротах Юрчук, защитники Чебатаев, Сафронов, Логинов, Шаповал, Трио в центре Кравченко, Когут Мешко, Чичиков-Назаренко на флангах, Форвард Кулиш. Уже в дебюте матча номинальные хозяева выходят вперед. Днепр, показалось, проспал угловой, а австрийцы дважды выигрывают верховую дуэль, вследствие чего Райфетс Хаммель спокойно решает вопрос 0-1. Часть времени мяч находился вверху, и это их сильная сторона, их лиги, в частности. И тяжело было противостоять. Он, даже наши защитники вроде казалось бы, которые в первой лиге имеют преимущество над многими командами. В этой игре оказались вообще малышами, типа нас в середине. И тяжело было выиграть борьбу. Ну хотя пацаны старались, и ну, нормальную часть борьбы выиграли. После неудачного старта Днепр закрутил фирменную карусель у ворот соперников. Кравченко, Кулиш, вновь Кравченко прорезает частокол ног. Когут с неудобной позиции резко пробил. Увы, в рамку Игорь не попал. Не грустили в атаке и австрийцы, методично расшатывая нервы защитникам и проверяя на бдительность Юрчука. Ближе к середине первого тайма Днепр отыгрался, да еще как. Просто таки блистательная многоходовая комбинация команды и вишенка на торте гол Чичикова. Смотрим повтор и наслаждаемся. Пропущенный гол раззадорил игроков Рида, которые и провели две подряд неплохие атаки на ворота Юрчука. Атакующий пыл австрийцев едва не погасил Логинов, откликнувшись на фланговую передачу от капитана. Мяч прослетел над перекладиной ворот. Краво классную передачу отдал. Чуть тянулся за мячом, если как раз бы бил, может быть в всаде стоял. Так тянулся за мячом, но не попал в слой. Днепр искал счастье у чужих ворот и едва не привез свои. В этом эпизоде австрийцы прощают Юрчука за хладнокровность. Увы, но дальше от футбола по большому счету осталось только название. Судья слишком толерантно относился с первых минут к фалам, что и привело к росту грубости сбоку габаритных австрийцев и, как следствие, большому количеству травм и ушибов. Нечто похожее было и с румынами, но австрийцы оказались более мастеровитыми регбийцами, предложив днепровцам как следует потолкаться ну потолкаться особенно этот соперник я думаю ты умеешь только потолкаться у нас это не как бы не мне оценивать стиль игры соперников у нас есть э, свои задачи мы готовимся к своему чемпионату мы должны усовершенствовать свою игру интересно конечно сыграть у нас получается все спарринги э, со всеми разными как бы странами. И нам интересно посмотреть, кто в какой футбол проповедует, кто как играет. Ну, сегодня мы видели регбийную команду. Как бы было интересно сыграть в футбольной командой против регбийной команды. А нам интересно, в свою очередь, вот этот след под глазом. Это румынский стиль. Румынский. Румынский. Ну мы, я думаю, свой украинский стиль тоже им показали. Еще надо их снять на камеру, что у них там последний. Себя в обиду, конечно, не давали, но, к сожалению, в разные отрезки матча, продолжая играть именно в футбол, Днепр потерял сразу трех исполнителей. Назаренко, Яворский, Кузык покидали поле с помощью врачей. Можно только догадываться, что наговорил доктор команды Николай Леневич борцам из Рида, превосходно услышавших немецкий язык Эскулаба в свой адрес. Судя по всему, в ближайшее время парни на сборах команде не помощники. Потеряли трех игроков, я думаю, до конца сборов, наверное. Есть проблемы у Кузика со связкой, есть проблемы у Назаренко с ребром и Яворский тоже... Один на стоп, ну, мне кажется, это плохо. Два из этих нарушений следствия грубой игры, поэтому, конечно, мы расстроены. Во втором тайме команды продолжали обмениваться уколами, приблизительно поровну создавая моменты у ворот своих визави. Основная работа проходила все же между штрафными, где в силовой работе, да и в целом функционально убедительнее смотрелась, пожалуй, австрийская команда. Вчера видел на сайте, у нас больше матчей они уже провели, то есть команда уже практически готова, на финишной прямой у них находится подготовка. Мы же играем вторую игру на турецком сборе. Я уверен в том, что если бы мы находились, во-первых, на лучшем поле и в более лучших кондициях своих, мы бы... Могли бы навязать им полностью свою игру и доминировать в этом матче. Прогрессия пока говорить рано. Может, стоит поговорить об этом после первых сборов или вообще после сборов? Потому что сейчас давать оценку по игре на таких полях, ну, стараются, борются. Нужно смотреть дальше. Зиму свое время, а пока ближе к концовке матча австрийцы бурно празднуют успех. Однако в этом эпизоде арбитры тушат эмоции, указав на положение вне игры. И все же развязка матча осталась за номинальными хозяевами. Очигава а не смог достать своего визави. Прострел, гол, 2-1. Отличная команда, отличный спарринг. Я думаю, мы в Украине не найдем команду, которая так ведет борьбу. И на втором этаже, и внизу. Поэтому ну, отлично довольны тем, что пришлось играть против такого противника. Ну, что касается результата, там у них были моменты во втором тайме и раньше. Для того, чтобы забить гол, обидно, может, что в конце. Но я думаю, большой опыт для многих игроков там и для тех же молодых сыграть против такого противника, который навязывает так борьбу. Первый тайм, я думаю, наверное, был более качественный, не так мы уступали им, во втором ну, ситуация изменилась. Говорят, на сборах результат не важен, тем не менее, насколько вот, все-таки обидно проигрывать, или же смотрим прежде всего на то, чтобы сыграться? Да, конечно, надо сыграться сначала, еще почувствовать какие-то игровые там свои связки, но проигрывать весь день неприятно. И вообще по этой игре хотелось бы, конечно, и вообще ее выиграть. Но, честно говоря, правильно вы сказали, это сборы. И я надеюсь, главные победы впереди. В конце настоящей мужской рубки все-таки о хорошем. В лагере Днепра не забывают о приятных событиях. 8 февраля их было хоть отбавляй. Почетный президент клуба Юрий Береза 7 февраля принимал поздравления с рождения внучки Соломии, а 8 в компании с форвардом Станиславом Кулешом и клубным оператором Сергеем Пархоменко также принимал поздравления с днем рождения одни праздники, да, сегодня день рождения у Березы, вчера у него внучка родилась, у Кулиша сегодня день рождения, оператор, он трезвый, камера не трусится. Да? Как празднуется на сборах? Да у нас не празднуется, пользуясь случаем, я хочу поздравить всех наших именинников, пожелать им большого крепкого здоровья. Кулишу, в конце сезона я остался на первой строчке бомбардиров. Николаевичу пожелать здоровья. А у нашего президента еще и внучка. Хочется пожелать, чтобы росла красиво и здорово, а президенту нашему побольше высыпаться, потому что много времени придется проводить с ней. Всех поздравляем с днем рождения и Стаса Кулеша, и нашего оператора ну, и Юрия Николаевича, понятно, тоже с днем рождения, здоровья ему. Я надеюсь, мы ему преподнесем сюрприз уже по ходу сезона. Самый главный, который, я думаю, более всего долгожданный. Вы сюда приехали, чтобы записывать сказки, Майтли. А мы здесь и работаем, чтобы сказка сделать были, Майкли. Да-да. Я тост принес. Ah. <Stevens> Плохо, да? Ну, <п haircut> <по les> что себе позволяет, слушай? Вы же просили в трех экземплярах. У -у -у. А, а, сборы мы особо не празднуем, мы приехали сюда работать, тренироваться. Ну и Сережа по глазку постучать тоже с днем рождения. С днем рождения, Сережа. На первый взгляд сборы мужского коллектива вдалеке от родины кажутся занятием скучным и рутинным. Но это далеко не так. На каждом сборе есть свое украшение. Да-да, это именно вот такие вот прекрасные женские команды, в данном случае датская. Ну и, конечно, мы, наше присутствие, безусловно, украшает любые сборы. О чем это мы? Третий контрольный матч на сборах Днепр, естественно, хотел провести именно с датчанками, но попался Донецкий Олимпик. СК днепр Олимпик-Донецк. Контрольный матч на турецких сборах в Сиде. Если нет женщин, нужно звать друзей. Наверное, этот девиз сыграл ключевую роль в замене представителя армянской премьер-лиги на земляков. Встреча СК Днепр-1 Олимпик-Донецк еще в кулуарах заметно привнесла в рутину зимних сборов теплых нот. Знакомых лиц и приятелей было хоть отбавляй. Если не секрет, о чем там Шу шутили, наверное, по игре или что-то вспоминали? Нет, по игре немного просто спрашивали, как дела, я же еще вот... Наталья Владимировича Квартянова на игре увидели тут нас сколько с Волыни. Если посчитать, человек 6-7, наверное, было. Э, с того же Гая, я знаю, давно там полетела, пообщались, как у них, когда уезжают, с кем играют. Чуть-чуть по игре, поэтому ну, приятно. Это уже Шевчука, главного тренера, я давно знаю, мы с ним в хороших отношениях. Поэтому ну, приятно видеть знакомые лица. Теперь осталось нам выйти в высшую лигу и уже встречаться на полях премьер-лиги. Как вам понравилась команда? Готовы ли встречать ее в высшей лиге? Ну, прежде всего хочу сказать, что я помню Днепропетровских болельщиков, они реально очень крутые, поэтому хочу им привет передать, есть возможность. А что касается игры, у Днепра очень хорошая академия, и у них очень хорошее будущее, видно очень хорошая структура игры. Искать Днепр-1, на ваше впечатление, не потеряется в премьер-лиге? с такой организацией игры, я думаю, нет. Хорошая команда, молодые игроки хорошие, которые хотят развиваться и развиваются, показывают хороший уровень игры. Это, это, классно. После обнимашек и теплых слов наше внимание переключаем на переодевшегося в рабочее новобранца Романюка. На сборах парень засветился в заявке впервые. Только прилетели, сразу у меня трошки заболел, температура поднялась, три дня лековался. Ну, потім почав тренуватися тренувати вже, і перша гру зіграв сьогодні тільки. Ну на полі. Переживав, що в з командою все-таки перший матч не участвовав в іграх? Так, да, звичайно, переживав. Хотілося, то тільки прилетіли і одразу тут таке. Звичайно, хотів тренуватися, працювати з командою, чим пошвидше вже. І сьогодні перша гра. Колектив підтримує мене весь. Все нормально думаю будет все хорошо романюк понравился тоже цепкий игрок который может выйти с мячом из тяжелой ситуации это хорошее качество потому что мы стараемся выходить через пас из обороны, опять же он только три дня тренируется после болезни еще много и много работы, но нам нравится его отношение, нам нравится то, что он интересуется, в чем ему прибавлять, отлично влился в коллектив, поэтому мы ждем от него прогресса большого. Что же касается самой игры, то безусловно первое, что нужно отметить, это появление в стартовом составе Днепра Назаренко и Кузыка. Травмы, полученные с австрийским ридом, позволили ребятам выйти на поле, тем самым продолжив полноценную работу на сборах. По судя по всему, делались все-таки легким испугом, потому что сегодня и и Назаренко были на поле. Насколько для вас, как для тренера, это важно, что ребята остались в обоими и не выпали? Ну, конечно, важно. Игроки важные для нас, игроки, на которых мы очень рассчитываем. И в одной игре из-за плохого поля потерять двух игроков, мы тоже испугались, какие они. Поэтому мы довольны, что они поправились. Мы сегодня видим, что Первый тайм, когда они играли, была острота, во втором тайме ну, у нас ничего не получалось. Именно дуэт Назаренко Кузык первым и проявил себя в матче с даничанами. Орест подает во вратарскую, Махновский на месте. А уже вторым темпом Назаренко замыкал прострел все того же Кузыка. Но мяч ушел выше каркаса ворот. В ответной атаке острую комбинацию Олимпика прерывает выходом из ворот Юрчук. И вновь в центре эпизода правый вингер Днепра. Кузык обыгрался в стенку с партнером, бошел в штрафную и пробил в дальний угол. Мяч просвистел мимо штанги. Олимпик ответил со стандарта. Сфера едва не заходит в девятку ворот Юрчука. В середине тайма вновь прицельно пробивает кузык, но этот маневр для Махновского слишком прост. Куда веселей была идея Назаренко, но выстрел Александра кипер потащил. В концовке первого тайма в штрафной площади на газон роняют Кузыка, но рефери этот эпизод проигнорировал. А практически под трель арбитра мог порадовать главного тренера новичок Днепрян Очигава, замыкавший передачу на втором этаже. Отметим, что Зурабу частенько доставалось со скамейки запасных, но это и понятно, парень пока притирается. В обороне его игра нас устраивает, все, что касается игры с мячом, то есть выход из обороны и работа на баланс нуждается в корректировке, потому что он играл немного в другой структуре, немного по-другому они выходили из обороны. Вот мы много над этим работаем, и я действительно злился, потому что... До игры все время уделяли этому компоненту, и только приходит игра, какое-то волнение, наверное, не дает ему еще действовать так, как мы того хотим. Поэтому, я думаю, это вопрос времени. У него есть отличные качества для того, чтобы прогрессировать. Нужно терпеть, работать. Подводя итоги первого тайма, нельзя не отметить, что не Парадин во многих компонентах, если и не превосходил, то как минимум смотрелся не хуже своих визавиев. Я знал, что Днепр – это команда организованная, которая играет в пас, которая хорошо контролирует мяч, хороший прессинг делает. Поэтому мы пытались тоже их накрывать и прессинговать. Контроль мяча у нас в первом тайме не получалось, в связи с тем, что, что очень много играло молодых игроков, которые на просмотре. К сожалению, им тяжело выдержать, играть в таком ритме. Во втором тайме вышли опытные игроки. Более как бы, стабильно стабилизировалась игра. С первых минут второй половины матча активнее забегал Олимпик, что и привело Даничан к ряду перспективных стандартов. Для начала мяч ушел выше ворот после подачи с углового, а спустя пять минут нечто подобное номинальные гости организовали после розыгрыша штрафного. На 63-й минуте матча Панасенко и Чичиков, казалось бы, должны были вскрывать оборону Олимпика, но Алексей не смог переиграть стража ворот. Упускает свои возможности отличиться и донецкая команда. Удар мимо. Ну а дальше на авансцену вышел арбитр матча. Где он усмотрел фол Лопаренка, не поняли ни свои, ни чужие. Падение в штрафной площади по-турецки это пенальти. Гай пробил безукоризненно 0-1 в пользу Даничан. В концовке матча неплохой момент был у Панасенко, когда Сергей запустил мяч над крестовиной ворот. Спустя несколько минут уже в деле Клещук красивым сейвом переводит мяч на угловой. Героем матча в составе Днепрян мог стать юный Беляев, но, увы, мяч после удара Александра в цель так и не попал. Тренер сборной все видел и верит, что молодежь СК Днепр-1 еще заявит о себе не только в клубе, но и на соревнованиях самого высокого ранга. Они готовятся на чемпионат мира. Саша Беляев. Два Саша и Сафрона. Я посмотрел их на состояние. Нормально выглядит, очень хорошо выглядит. Присматриваю, кое-что сказал. Да и все, все нормально. Для сборной, э, насколько все-таки для вас, как для тренера, главное, то, что они играют вот на таком уровне? Вы имеете в виду, что играть в первой лиге, а? Ну, в нет. такой команде при таком тренере проходят. Ну, я, я, я давно, Дмитрий Станиславович, я давно мы с ним общаемся. все, Мне никогда не отказывал футболист. У меня великолепные с ним отношения. И он к сборной относится очень хорошо. Я сейчас каждого тренера спрашиваю, руководство клуба на чемпионат мира. Это не дата ФИФА. С 10 мая мы будем собираться. Я спрашиваю, отпустят игрока, Нет, отпустят. Не отпустят, я буду брать другого. Но пока мне никто не отказывает, скажем так. А пока на Сиде арена время подводить итоги матча. Для начала шутили о поражении 0-3 от Олимпика на сборах прошлым летом. Можно играть с командами премьер-лиги и показывать неплохой футбол? Не, ну если тогда 3-0, 1-0, мы прогрессируем. Ну, это шутки. Мы и так знали, что мы можем играть в премьер-лиге, и мы должны играть в премьер-лиге этой командой. Поэтому мы к этому стремимся. Только это надо все поддержать на поле. Я считаю, хорошая игра. На, на поражение мы точно не наиграли. Наверное, даже наиграли на победу, если брать моменты и само содержание игры. Поэтому, ну, опять же, это сборы. Лучше на сборах проигрывать, делать выводы, делать ошибки, ошибаться. У нас есть задания на игры. Есть новички, которые привыкают к нашим требованиям. Поэтому все нормально идет. Конечно, не хочется проигрывать. Но такие игры очень полезны с таким соперником. Команда Премьер-лиги. Опять же, наверное, лучше играть наверное, с нашими украинскими командами. Никаких споров, никаких драк чем с какими-то постоянными провокациями, постоянные крики. Поэтому приятно было сыграть, много знакомых, поэтому только положительные эмоции. Единственное, что результат чуть-чуть. Хороший противник, который удачно здесь выступает на побережье. Первый тайм, ну, понятно, получился более хорошего качества. И моменты были у нас, и осмысленный выход из обороны. Во втором тайме не получалось, но это было но ряд причин. И молодежь, и Некоторые игроки там не на своих позициях играли, поэтому тоже с этим все ясно. Самое главное, мы избежали травм, получили все игровую практику, увидели, на кого можно рассчитывать, на кого сейчас, может, еще рано, если это касается молодежи. То есть спарринг полезный, дал информацию о всех отношениях.